Всем привет! Меня зовут Ира, и это новая распаковка! Ну, не знаю, для меня это любимая рубрика на моем канале. Поехали! Как всегда, я только забрала пакет с почтой. Даже не помню, что я уже заказала, честно говоря. Там есть одна очень важная вещь, которая нужна будет мне для отпуска. Это рюкзак для собаки. Давайте посмотрим на него. Рюкзак для собаки выглядит вот так. Я думаю, что попробуем сейчас посадить туда Ричи и посмотреть, что будет. Что мы имеем? Собака в мешке. Почти как кот, только собака в мешке. Я думаю, что я отдельно засниму поближе, как это все делается. Но вообще, как бы, в принципе, очень удобно. И башка такая торчит. Иди отсюда. Вообще, качество вроде прикольное. Тут можно еще сделать, к ошейнику прицепить к поводку. Достаточно крепкий. Но размер это L для большой, большой собаки. То есть до 10 килограмм, я думаю, выдерживает. Мне еще нравится, что дышащий материал. Есть также маленький кармашек для, видимо, пакетиков. Также для спины тут предусмотрены мягкие такие вставки. Ну и два маленьких кармана, чтобы положить вкусняшки, наверное. В общем, штука прикольная, денег своих стоит. Я думаю, что классно. Слышите, птички поют. И вот здесь затягиваем. Комары поют. Но не сильно, а то будет вздыхаться. И вот, собственно, у нас собака в мешке. Можно носить. Буся. Можно носить вот таким образом, как ребенка. Ребенок, которого вы заслужили. Или на спине. Ну, мы пошли. Конечно, здесь напрашивается вот такой вот укрепитель, зацепитель, чтобы точно не съехала лямка и собака не уехала. Ты бежишь как Карабас-Барабас. Ходи нормально. Во влоге с моря я покажу, как мы ходим так с ним на море. I'll be back. Поехали дальше. Блин, я забыла, что это заказала. Это был припадок на самом деле какого-то такого игривого настроения. О, боже. Блин, такая жесткая синтетика. Фу. Я подумала, что это изнанка, но нет, это не изнанка. Ну, блин, такое себе, такое. Будем мерить, смотреть на вот эти вот цепи, конечно. Выглядит дешево, странно. Я не знаю, как будет на теле. Давайте померяем, посмотрим. Так, что у нас по платью? Ну, сюда по-любому нужен бюстгальтер. Я, правда, не знаю, какой-то без лямок, нужно с прозрачными лямками. Я думала, что он мне по длине будет прям супер какой-то короткой, но нет, как бы норм. Даже, возможно, надену. Дальше у нас лот номер, не помню. Кстати, мои предыдущие распаковки можно посмотреть в плейлисте распаковки. Вот, начиная со второй распаковки я начала подписывать все ссылки на товары. В этой распаковке тоже будут все ссылки на купленные мной товары. Мало ли вам тоже понравится. Это у нас такая вот маечка радужная, вязаная, бабушкой, возможно, китайской. Ну, вообще, ткань очень приятная на ощупь. Это у нас 100% акрил. Ниточки акриловые. Ну, блин, вообще очень классно, качественно, по-моему, сделан. Единственное, что я не знала, что он будет такой прозрачный, и мне кажется, он будет небольшой. Ну, прям он какой-то... Фиг знает, померяем, посмотрим. Но очень приятная ткань. Короче, вот эта штучка, она, мне кажется, мне немножко мала. То есть ее надо вот так вот. Но мне в целом даже не нравится, как она сидит на мне. Второй мой порыв быть теперь уже женственной. Как вы думаете, что это такое? Длинная розовая хрень. Просто ткань, ну, не самая приятная, но и не такая, как вот это ужасное платье первое.
Это, конечно же, на 100% полиэстер. Я не знаю, надо померить, короче, посмотреть. Так вот, но это то, что я заказывала. Это такой топ, наверное, топ, правильное будет слово. Тут, значит, вот эти завязочки. Короче, это надо мерить. Я обожаю топы разные, всякие. И тут не исключение. Это у нас нитки. Прекрасно. Это у нас такой вот топик. Такая вот романтичная штучка, чтобы надевать с юбочкой. Размер, кстати, М. Надеюсь, налезет. Ну, естественно, это... 32% хлопка. В общем, меряем. Колечко, колечко, кольцо. Я попробую заценить. Это моя песня. Боже, какая милость. Я решила, что надо заказывать кольца с этими регулирующиеся, короче. Посмотрите. По-моему, мега мило, просто очень классно. Мне так нравится, он такой аккуратненький, как будто прямо не китайское. Дальше, я уже говорила что-то про море. Блин, опять эта ткань, как из платья, и что-то оно огромное. Короче, это топики обычные такие, чтобы вот надевать и просто тупо ходить шортами. Блин, как же жарко в Москве, господи. Так, ну, по качеству вроде норм, как бы ткань такая себе, это все-таки у нас 95% полиэстер и 5% спандекс. Что такое спандекс? Короче, топик как топик, посмотрим, как сядет. Визуально большой, но как бы я потолстела. Ну, у меня есть подозрение, что эту штуку надо без лифчика носить, но с этим топом, вот с черным, прям очень классно. Блин. Что я там говорила? Большой по размеру? Все ок. Блин, а запись-то идет, я надеюсь. Такой топик с динозавриками. Блин, что они такие большие? Мне кажется, они огромные будут. Вот эта ткань отвратительная, просто ужасная. Она, знаете, вот прям такая, похожа на такой ужасный купальник с Черкизона. Да, я настолько стара, что я помню Черкизон. Меня туда водила мама, и я стояла на картоночке, и мне говорили, как мне все идет, какая я Хотя 90-х, вот оно и все. Динозаврики клевые, померяем, сейчас посмотрим. Так, ну этот топ надо либо с белым бюстгальтером, либо что-то еще. Что-то я там говорила, что он огромный. Нет, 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 ребят, какая неприятная вообще ни разу, просто фу. Блин, прикольная сетка, мне нравится, вот, я думала, что розовый будет поярче, сетка мягкая, как и всегда, я люблю вообще сетку за это, она 100% полиэстер, но ничего страшного, это же сетка, она будет дышать. Блин, посмотрите, какая клевая. Так, ну, собственно, я в ней не сомневалась, очень классная сеточка. Я обожаю вот эти вот вещи, которые разные, точнее, ну, разных цветов, с разных сторон. Ну, в общем, мне очень нравится, очень классненько так. Так, это у нас уже интересные позиции пошли. На секундочку. Это у нас топик с пушапом. Так, не запрещено же на ютубе такой показывать. Я думаю, что нормально. В общем, я не знаю, я буду мерить, я, скорее всего, покажу, как это смотрится все. Я такие топики ношу как нижнее белье, потому что это удобно. То есть можно как не только нижнее белье. Что в нем хорошо? Широкие лямки. То есть мне, например, ну я какая-то супер чувствительная, я не знаю, реально, блин. Мне, короче, всегда тонкие лямки натирают. Какие-то следы оставляют. Ну, в общем, неприятно вообще. Тут лямочки такие толстенькие, и все хорошо. Резинка снизу поддерживающая. И пушап. Пушап, девочки, это тема. Пушап нужен всегда. Меряем. Охренеть, ребят. Этот топ сделал мне грудь. Блин, мне прям даже как-то это стыдно показываться, но...
Реально, блин, офигеть. Этот топик у меня очень много вопросов вызывал. Помните, я говорила, что не бывает плохой сетки? Бывает. Она ужасная, блин, она просто отвратительная. Цветочки — огонь. Цветочки, ну, блин, для их цены, конечно, охренительные. Но качество вот этой сетки, которая похожа больше на рыболов, было брать размер больше, наверное, чтобы она прям свободно сидела. Но нет, ну это, конечно, я недовольна. Швы странные. Вот тут, например, что это? Что вот этим хотели они? Типа, цветочек не удался, но ничего бы не делали. О, китайцы, вот засранцы. Ну, короче, так-то не знаю, давайте. Фу, господи, сейчас так жарко и так неприятно, как она села. Ну, в смысле, она такая... Блин. Ну, короче, мне не нравится. Топик номер 2. Блин, вот здесь уже тонкие лямки, но они какие-то вот мягкие. Блин, ткань ужасная. Размер М. Ткань полиэстер. Ну, естественно, полиэстер. Ну, как же мы без полиэстера? Вообще модель крутая. Конечно, секси-пекси. Просто я не могу. Тут мне захотелось соблазнять кого-нибудь. Давайте померяем, попробую вас соблазнить. Ну, топ. Топчик. Ну, серьезно, посмотрите на это. Панамище. Ну, как вы поняли, меня проперло на цветочки. Так, меня прервали. Камера решила, что хватит записывать. Давайте померяем панамку. Не знаю, по-моему, прикольно. Ну, надо, чтобы она распрямилась, конечно. По-моему, классно. Короче, у меня уже есть одна панамка с Шейна. Это вторая. Но первая, она черная, а я хотела беленькую. Потому что какой смысл, блин, в черной панамке, если все равно бошку напекает. А беленькая не напекает. Видите, какая она. Осталось совсем чуть-чуть, ребята. Мы близки. Блин, ну вот это я даже не знаю, как показывать на камеру. Мне кажется, это нельзя показывать на камеру. Короче, это нижнее белье. Но вот оно тоже с цветочками, с такими. Как панамка. И как вот эта вот штука. Я же говорю, меня проперло на цветочки. Вот. Мне кажется, что YouTube не одобрит такое. Поэтому я ссылку прикреплю. Вот. А там уже смотрите сами. Картинку сейчас тоже, наверное, прикреплю. Но на себе показывать не буду. Колечки, колечки, кольца. Вот такой вот огонечек. Я считаю, огонь просто. Мне очень нравится. Ну, как обычно, Катя Клэп меня вдохновила. Короче, нас осталось совсем мало времени, потому что камере очень плохо. Она перегревается и вырубается. А то, что, блин, я перегреваюсь, это ничего. Я же не вырубаюсь, в конце концов. В общем, кольцо я это показала. И еще у меня 3 кольца в цветочек. С цветочками. И, собственно, последний лот. Это купальничек. Купальничек. Ну, вообще, по-моему, будет нормально. Буду мерить, попробую, конечно, как-то аккуратненько снять. Поздравьте меня, девочки, купальник мне подошел. Это вся распаковка. Надеюсь, видео вам понравилось. Что-то для себя, возможно, вы себе подберете из моих покупочек. Все ссылки оставлю в описании. Спасибо, что посмотрели. Смотрите другие видео на моем канале. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем пока-пока.